Собираем упаковку из микрогофрокартона «Камин» вместимостью 1200. Эта упаковка состоит из двух частей. Сначала мы соберем внешнюю коробку. Дно ее собирается очень легко. Обратите внимание, клапаны, два больших клапана отличаются. Здесь есть два выдающихся элемента. Здесь один. Собираем мы ее следующим образом. Берем ее вот таким вот образом в руки. Сначала большой клапан, два боковых и до упора закрывающийся боковой большой клапан. Если нужно, дно можно поправить изнутри. Вот как получается. Внешний каркас мы собрали. Теперь собираем внутренний каркас. Вот какой. И придерживая его, помещаем его внутрь. Вот, коробка готова для сбора конфет. После того, как конфеты мы собрали, мы закрываем ручки. Складываем их одна к одной. И закрываем боковые язычки. Готово.